Ей 22. Она просто ну, сорвана с души, она, ну, она правдивая, она такая патриотичная очень, безумно патриотичная. Там подобраны такие слова, не знаю, наверное, в них есть какая-то невероятная тоже душа и магия, которая вот заставляет людей просыпаться, потому если многим понравилось, значит, мне кажется. Я думаю, понравилось просто от того, что там великая душа в это все вложена. Так как мы ее поем, правда, я ее пою. Иногда мне кажется, что я в обморок упаду, честно, потому что я так вкладываюсь в каждое слово. Все, что я говорю, вот на каждом концерте у меня прям нападать и грабить, там так все серьезно. Тело, братцы, не дело, свою страну мотаю марли белой. Меня зовут Александр Ермак, я родился 1991 года, 24 октября, в независимой Украине. Занимаюсь музыкой, пишу треки разные. Я учился вообще на инженера-конструктора летательных аппаратов. Также ну, там, в свое время был и программистом, и занимался веб-программированием, был флеш-дизайнером, короче на все руки старался быть мастером, потому что не знал получится что-то не получится в музыку пришел совершенно случайно просто от любви к музыке потому что любил ее всегда безумно и как бы, только петь не умел вот не умею я петь и, и, и не знал как это реализовать думал может я диджеем буду там либо что-то потому что музыка вот прям с детства была в крови у меня известность пришла из самого первого клипа который я выложил на youtube и он набрал там за ночь 50 тысяч просмотров для неизвестного пацана за ночь это очень много ну, типа, как бы просмотров и там буквально за две недели он набрал первый миллион просмотров вот, и с тех пор мы начали плотно снимать клипы, снимать, снимать, снимать и, и учиться делать рэп, потому что поначалу то, что я делал, как бы, ну, сначала это был просто прикол, я даже норм... серьезно к этому не относился, потому что, ну, просто делаю, нравится, если там получится, дай бог. Ну, верил свято, конечно, в то, что что-то получится, потому что любил это вот просто всей душой своей. В метро перестал ездить где-то год назад, Потому что начали там жестко, прям так узнавать, начали подходить фотографироваться. и ну, не от того, что я не хочу ездить в метро. Я всю жизнь ездил в метро. И вообще, типа, метро, знаю, отлично, даже где двери открываются. Но э -э, просто начали узнавать, начали вот это э -э, самая смешная ситуация. Как-то была В э -э, метро шулявка. Я зашел в, в там, метро, стою возле двери, а напротив стоит такая банда девчат, короче. И э, одна такая выглядывает, такая, снимает очки. Девки, так все ж И такие шу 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 такая, короче, и едут, ну и как бы и такие стесняются подойти. И, так... а другая такая, да что ты гонишь, это не Короче, ну и так, а я стою, как бы, мне смешно. И, ну, было таких несколько смешных ситуаций, которые... Вот. И я перестал ездить, потому что ну, оно немножко доставляет дискомфорт, потому что ты стоишь и тебя сканят с ног до головы вообще там до последней волосиной. Помыл ты голову или не помыл. Кроссовки у тебя какие. Давно говорю те вещи, которые многие молчат. Я там разваливаю наш шоу-бизнес. Я говорю, все открыто, так как считаю. Я ругаюсь треках, и это не поменяется. Я ругаюсь в жизни, я ругаюсь с детства. Сейчас не ругаюсь, просто по телевизору не покажут. Пожалуйста, я тебя прошу, что без твоего вообще нахуй ведома вообще никто нахуй не трогал. Потому что это Вы тоже это пишете? Идея родилась у меня, потому что э -э, я постоянно был на Майдане, на Грушевского в это время, и в один день как-то мне прислал парень мой, там, битмейкер из России, парень вообще живет там где-то в Тае или что-то такое, но безумно талантливый, и он прислал этот трек, э -э, ну, сам, И я прям, ну, он даже не ожидал, что он мне понравится, он говорит, я не думал, что ты возьмешь и что с этого вообще хит получится. А я вот его послушал и понял, вот он, вот надо писать. Я быстро написал куплет и все. Говорю, Андрюша, пиши припев, говорю. Короче, он быстро написал припев, мы быстро утвердили, там с двух припевов один склепали. Вот, и на следующий день записали его. Ну, тоже как-то сначала все слабо верили, что это будет таким хитом. Все как-то, ну, прикольный трек, да и прикольный, но никто не думал, что так стрень. И э, у меня просто так все накипело, что я хотел еще ну, ви видеоряд какой-то сделать. А мне все, тоже все друзья говорили там, Саня хорош в последнее время, там еще там Свободу Павличенко тоже был трек, тоже видеоряд. Давно мы клипом, мы практически ход клипом не выпускали. И все мне, Сань, да не надо делать нарезку, там сделаем, давайте какой-то на другой трек крутой клип. Я говорю, нет, вот я знаю, что нужно сделать. Я собрал материал там, э, весь пошел, сам смонтировал все. И мы ехали, по-моему, 7 февраля на концерт Днепропетровск. И прям перед выездом я выложил клип в сеть. Ну и как бы там уже пошла движуха. Я знаю, что у меня есть, наверное, какая-то миссия на этой планете. И вот я ее должен выполнить. Я делаю какие-то правильные вещи, которые вот заставляют даже там, от деток до взрослых людей о чем-то задумываться, как-то менять свою жизнь в лучшую сторону. Именно конкретно по 22, то эта песня заставила многих там что-то прочувствовать, такое, что после чего они еще больше полюбили Украину после чего они начали там больше ее ценить, больше э -э называть себя украинцем, потому что раньше как-то вот не было моды на Украину, И правда, вот там в, в заведениях не, встав не вставали во время гимна, там еще что-то, как-то так не очень ценилась вообще украинская культура, все. И я думаю, эта песня просто вот сильно повлияла на сознание людей, на все, чтобы... Чтобы как-то больше, больше Украиночка наша была в сердце каждого. Ну, э, моя цель, ну даже если я поеду там, работать в Нью-Йорк, дай бог, если все так получится, там, как я планирую, то моя цель все равно, чтобы говорили в Нью-Йорке, когда э, мне давали Грэмми, что украинский рэпер, украинский рэпер. Я скажу, мама, батьку, дякую вам!